Знайомий будинок, чи не правда? Ми звикли приводити сюди своїх дітей. Ми отримуємо допомогу, коли сталася біда. Ми знаємо, що там зберігають історію нашої родини. Ніхто не забуде і ніщо не забуто. І навіть можуть допомогти знайти свою долю. А свята тут стають спілкуванням у родинному колі. Саме завдяки Хеседу ми вийшли на вулиці рідного Львова і голосно заспівали єврейську пісню. Ми звикли, що вже шістнадцять років поруч з нами друзі. А якщо уявити собі раптом Це неможливо. І поки ми разом цього не станеться. І за порукою тому ми самі та люди, які віддають єврейській громаді свою любов і дух. Хесед це наша творчість. А що ми скажемо рідному Хеседу у день народження? Ми, працівники, волонтери, підопічні. Що для нас Хесед аріє? Чим він став для нас за 16 років євреєм? украинцам, россиянам, полякам, всем-всем, кто открывает двери нашей привитной оселі. Гадаем, что представляться не треба. Единая родина. Это теплый, хороший, добрый, родной дом. Когда все радуются нам, и мы радуемся им. Это дом, где окажут внимание, где озаботятся. А для нас, волонтеров, это работа и удовольствие одновременно. Три девицы под окном, волонтеры втроем. Хэсэ для нас это все. Хэсед, это наша любовь. Спасибо нашему Хесаду за наших подопечных, среди которых есть очень интересные люди, и с которыми интересно общаться. Хесад это помощь, теплота, друзья, родной дом, где тепло, светло уютно и где тебе все рады. Везение в моей жизни смотри мне правда повезло потому что уже почти 13 лет я работаю в хесседе руководителем общинных и клубных программ и это с одной стороны большая честь и уникальная возможность заниматься тем что интересно нашей истории традиции культурой и этот багаж делиться этим багажом с людьми которые приходят к нам в Хэссет. А как здорово, правда, я тебе не могу передать, когда то, что интересно нам, вот история, традиции, язык, интересно людям различных национальностей, которые приходят к нам в Хэссад в наши кружки, на наши концерты, фестивали. Это безумно радует. День совершеннолетия я желаю всем сотрудникам. Хесседа во главе с директором. Желаю всем волонтерам, желаю всем нашим подопечным крепкого здоровья. Я желаю, чтобы они с радостью всегда приходили в наш теплый дом. От всей души хочу пожелать всем быть востребованным в каждом своем направлении как можно подольше. А для нас Хесед Хэса... Это наша песня. Я волонтер. Я люблю заниматься любимым делом. И вот в, когда я уже в таком возрасте, что мне хочется, что мне хочется проявить себя, я с удовольствием это делаю. С днем рождения С Днем рождения Хесе! Доброе утро. школы Витания Хесадо Арье. Лильмот, лильмот, ве от лильмот. Вчитайся, вчитайся, еще раз вчитайся. Я очень хочу учиться в недельной школе. Для нас Хес это наш театр. Пошли только сейчас. Ты видишь, что мы можем, а тут вы в чаты идешь. Значит, мне дорог потому, что это место, где есть библиотека, где есть люди моего возраста, где меня встречают с улыбкой, где мне приятно проводить время, которое у меня есть. Раз в две недели я посещаю дневной центр. Это мероприятие, которое производится два раза в неделю, но каждый из тех, кто ходит в дневной центр, раз в две недели его посещает. Мы еще очень молоды, нам только 16 лет. Хэсэ для нас это все. Поздравляю! А я выросла и здесь я впервые Познакомилась с еврейской культурой и традициями. И здесь я с 10 лет, наверное, если не больше, пою в ансамбле «Варнички». И также Хеса помог мне реализоваться и найти себя в сфере переводов и Хеса для меня это надежность, опора, друзья, товарищи, общение. Хеса для нас это как бы вторая и даже я бы сказала, может быть, и основная жизнь потому что большая часть времени проходит у нас в Хесаде. У нас тут родные люди, и мы для них, надеюсь, тоже родные. Хесса для нас – это возможность творческой реализации и общения с прекрасным коллективом в еврейские миниатюры. С днем рождения, Хесса! Я в основном люблю, конечно, посещать культурные мероприятия, где поют, танцуют. Где весело? Хесут, желаю тебе никогда не ломаться. Хесут, программа медицины поздравляет тебя в 16-летие. Чтобы ты всегда выглядел так, как в 16 лет. Сегодня нашему до 16 лет. И это замечательно, потому что наш Хэссет – это такой мостик из э, прошлого в будущее. Потому что мы здесь и храним историю, и воспитываем наших детей. И целое поколение уже выросло. Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. С днем рождения, Хэссет! это слово, которое записано в Библии. Хесед? Хесед, Рахамим, Шалом и прочее. Это слова из Торы. И каждое утро, и каждый вечер, каждый еврей религиозный, он произносит это слово и благодарит Бога, что есть хесед. На хесед держится человечество. Что такое Хеса? Это благотворительность. Специально мы живем за счет того, что нам кто-то помогает. И мы должны помогать другим тоже. Это закон еврейской жизни. И не только еврейской. И все другие народы тоже делают Хеса. Но у нас это особое, потому что мы живем между другими народами. И слава Богу, что вот... Есть такая возможность, что во Львове организовали этот Хесс, да. А этот хесед существовал из Австрии, он существовал из-за Польши. Всегда у евреев есть. Хесед. Пока мы спим, мы растем свое 16-летие мы тоже встретим в Хэссиде. И все Мазл Топ. Как? Мазл Топ. Еще раз скажи. Во-первых, от всей души поздравляю Хэссид с такой прекрасной датой. Пусть он будет все таким же молодым, креативным. А мы постараемся сделать его красивым, уютным чистым. Вот изогнутая такая Тепло. Хорошая атмосфера. Хасаду. Спасибо большое за доброжелательность, за добрые отношение к нам. Очень хорошее. Для это островок хорошего настроения, доброжелательного отношения, вообще счастья. Оп. Успех. Расскажи. Я думаю, что Хасад это очень успешное организация, которая много очень много. Последние 16 лет я работаю в замечательной аптеке для души. Это наша еврейская библиотека Хесседа. И я очень рада, что могу и сама приобщаться, и приобщать моих читателей к еврейской мудрости, к богатейшей еврейской литературе. Всегда радуюсь, когда приходят дети, радуюсь, что старики, которым от 90 до 120 тоже являются моими читателями. Приглашаю всех, кто еще ничего у меня не читал. Я хочу пожелать Хасаду энергетики. Я хочу, чтобы люди, которые много лет работают с Хасадом, не теряли вдохновения, чтобы поддерживали новые проекты, чтобы на это хватало сил. Хасад подросток. Ему нужно веселости, интересности. радость, силы, игры, знания, розвиток, допомога, сайт, любовь, надея, счастье. А для всех разом все имя! говорят, теплый дом. Это дом, в котором люди находят то, что они хотят найти. Дружно, ну и на пользу людей. Нам пока еще не 16, а только 12. Но мы вас скоро догоним и станем такими же умными, красивыми и такими же нужными. Организованный объект по воспитанию героизма и преданности Єврейських людей. Я познайомилася з ним 16 років тому. Всі роки його ставлення, росту, всі пройшли, я пройшла з ним, а він зі мною. Для мене це несподіване і неочікуване щастя, яке я отримала разом з роботою в Хесеті. І всі мої останні 16 років це щастя, радість, подолання і себе в першу чергу, подолання себе. Тому так хочеться вірити, що це тільки 16. Що попереду багато чого. І багато чого не зроблено, і багато ідей, багато різних цікавих пропозицій. Днем народження тебе, мій любий Хесен.